Уважаемые дамы и господа, <соцентрический> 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 я обратился к президенту по <соцентрический> поводу обесценивания степных участков и получил ответ. <соцентрический> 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 я думаю, не безинтересно будет узнать как живущим в Украине, так и товарищам здания убеж убежищного зарубежья. Дело в том, что проблема, очевидно, она касается всех стран. У нас <соцентрический> нарушен учет, учет земель. У нас есть два учета. Учет ведет комитет лесного хозяйства, и идет Укрвослеспроект. Я давно предлагал, еще для 20 лет назад, эту структуру Укрвослеспроекта, передать в структуру Минэкономики. Если я буду называть цифры, это ужасные цифры, это сотни тысяч гектаров. Эта ошибка превышает любую порешность по учету в этих двух структурах. И э, сегодня очень много вопросов было задано господину Тарасенко. Естественно, он пытался на них ответить каждому, но ответить это практически невозможно. Действительно, в правом поле учетки практически не выделены. И если так пойдет дальше, мы лишимся ценных природных комплексов. Уже по Харковской области <coughs> учет, который ведет Харковская экспедиция лесостроительная, не воспринимается областным управлением лесного хозяйства. А поскольку у нас в Луганскую здесь в области уже до 100 тысяч предполагается облегчать степные участки, 100 тысяч гектаров, то я вам скажу, больше вот 9 степных областей воскомлесхоза Украины ошибочно считается главным резервом увеличения лесистости Украины. Статистика воскомлесхоза это подтверждает. Из 108 911 гектаров новых лесов, созданными лесными предприятиями в отрасли за 2002-2008 годы действия программы леса Украины. 68 тысяч появились в степной зоне. Лидером стала Луганская область, 22 900 гектаров. Далее в номинации в порядке уменьшения показателей заразведения Херсонская, 8500 тысяч, Одесская, 7200, Николаевская, 6800 и Кроворадская, 5600 гектаров. Поэтому будем говорить, это полный абсурд. И если сейчас э, Снова же таки, господин Тарасенко сказал, что в программе 2010-2015 года государственного не предусмотрено много денег на лесоразведение. Есть такое понятие лесовосстановления. 10-15. Да. 10 я понял. Дело, дело, дело в чем? Дело в том, что есть такое понятие лесовосстановления. Если деньги не пойдут на лесоразведение, они пойдут на лесовосстановление. Понимаете? То есть это одно и то же. Эти деньги очень удачно разбрасываются. И, и тем не менее, есть твоя проблема. У нас не работает ни в одной области и не может работать ни инспекция, ни областная прокуратура. Я получил много ответов. И э, даже президент, администрации президента, секретаря, так они, согласно статье 7 закона Украины, обращение граждан, должны были сами дать ответ. Но они передали мое обращение в Госкомитет лесного хозяйства, оно висит на сайте Национального экологического центра, можно его почитать. Ответ я получил от заместителя председателя воскомлесхоза Николая Максимовича Ведмедя и для э, большинства присутствующих именно степников. А Несколько это для лесоводов, а как и для степняков будет важно. Вот, например, один такой маленький ответ, что э, протез заставил, это на украинском ответ, я приведу его на русский, что увеличение участки заповедных территорий обычно значит, э, за счет э, лесов, что не благоприятствует сохранению биоразнообразия уникальных природных территорий. В том числе природных степных ландшафтов, некрытых лесной растительностью. То есть комитет лесного хозяйства, с одной стороны, говорит, мы в три раза с 1978 -го года увеличили количество заповедных лесов в Украине. А вот и то, что там значит, степные ландшафты природные обвисаем это не проблема комитета. И то, что мы не создаем заповедники и реальные ландшафтные партии, это проблема значит, других. Так вот, зайдемся вопросом кого, Министерство природы или Министерство агрополитики. Все-таки для такого уровня форма, как сегодня, мне кажется, представители СМИ даже, э, промполитики, так надо было бы, очевидно, приглашать, и, поскольку они являются хозяйствующим субъектом. А теперь смотрите, у нас функции по лесному кодексу разделены в восходители лесного хозяйства. Э, Перед э, так, контролирующими, управлением и э, хозяйствующими субъектами или госвесхозы, хозяйствующие субъекты. Э, проектная организация, любая киевская экспедиция, Харковская, Вольская, Роскомитета лесного хозяйства, она как контролирующий орган. Так вот, она не может поконтролировать выделение земель, потому что рай администрации, советы через сессию проводят акты по вылучению земель, потери или лесного фонда, не говоря о фонде земель запасы и так далее, никто не проплачивает нигде. Вы возьмите по водоохранных зонах, по Днепру, по Северскому танцу, нигде никто не хочет проплачивать потери. А ущерб по лесам, тем более, а незащищенные участки, тем более, значит, степные, не лесным кодексом, а лесной кодекс новой 2006 года, там лес оторван от земли совершенно, оценка отсутствует и даже на таких форумах, как сегодня, когда мы говорим о различных проектах, я совершенно согласен практически со всеми выступающими, что мы, если результаты и даже сегодняшнее может быть решением нынешнего форума закрепить, значит, под новый указ, который будет выдаваться и, и разрабатывает ее Минприроды под сохранение степей, вести конкретные проекты, рекомендации, скажем, записать решение, выйти всем участникам проекта с своими решениями в том, чтобы действительно первым делом провести инвентаризацию, инвентаризацию всех ценных природных степных и, комплексов. Потому что пока мы будем это делать, вы учтите, что государственная программа, она и Комитет лесного хозяйства это полувоенное ведомство, вот. И э, мы можем остаться совершенно без этих природных комплексов. И удивительно то, что в ответе зам председателя Комитета лесного хозяйства после того, как уже, скажем, первый этап не выполнен, как удивительно, вот первый программ, этап был программа леса Украины 2002-2005 год, он не выполнен. По Харковской области, по моим данным у нас на 6 тысяч гектаров уменьшилась площадь покрытых лесом земель, и на 15 тысяч гектаров по 18 лесопользователям. Я не провожу данные по других значит, областях, но ответ говорит о том, что вот после того, как Национальный экологический центр поднял вопрос об уничтожении природных комплексов, получилось так, что наш комитет инициирует значит, собрать совместные заседания, совещания, с, совместно с научным центром, институтом а, а, зем, так академии, аграрной академии наук, значит, и другими организациями, но уже после более кулаками, как говорится, не машут. Это, в этом надо было думать раньше. Ушли очень хорошо. Значит, первый этап не выполнили, так взяли и приняли совершенно новую программу. И у меня тогда вращение будет господину Тарасенко, поскольку Министерство природы является финансовым распорядителем Госкомитета лесного хозяйства. И чтобы вот уже, и, когда будет совещание, до того, как и, будет выдавать Министерство природы указ, и, это, и, свои рекомендации по к указу президента о сохранении степных участков, чтобы те наработки, которые и в Национальном экологическом центре, все-таки общественность первая, так сказать, подняла, Вопрос об уничтожении, скажем, глобальном уничтожении природных ценных комплексов, чтобы как-то собраться уже то ли в Мин, то ли в Оргустом центре и обсудить эти более детально все вопросы. Я буду завершать, я не, не участник проекта, и спасибо организаторам, что меня пригласили. Но поверьте, я как Лесовод, мне стыдно за тех товарищей, которые здесь начудили, в том числе и в 9 юго-восточных областях. Вопрос с тем, что э, Госкомитет лесного хозяйства после того, как общественность подняла значит, этот вопрос, издал э, новые дополнения к указу, что на, э, в южных областях значит, мы поменяем стратегию лесоразведения. И э, невзирая ни на что, в центральных и восточных областях, кажется, до сих пор ничего даже на бумаге не поменяли. Поэтому я желаю и продуктивной работы всем участникам. Спасибо.